Mazda 6, непонятный стук. При выяснении причин перекрутили всю машину. И в итоге, что мы нашли, сейчас я вам подскажу. Короче, хозяина машины жалобы были на то, что стучит что-то справа. Так, как сделать так, чтобы было видно? Не видно. Короче, крепление верхнего рычага оборвало крепление верхнего рычага от кузова. Не видно просто. Вот мои пальцы. Вот там с крепления я сниму колесо, потом покажу вам. И создавало металлический стук вверху. Не то люстра, не то капот стучит. Еще, ну, такой он какой-то металлический, непонятный. Я сниму колесо и продолжу. Короче, сняли колесо. И вот что мы видим. Вот, если вам видно, вот это вот крепление, которое идет на рычаг. Вот оно, оторвалось от кузова. Блин, ну света нема ни хера. Вот здесь, смотрите, вот, шатаю крепление. Вот, оно создавало стук. Сейчас дальше сниму, покажу. Короче, ребята, берем жигулевский съемник. Вот, видите, дай покажу, Руслан, видно. Вот, жигулевский съемник, снимаем опору. Поехали. Почему гайку не открутили до конца, объясню, чтобы не кончить резьбу на самой опоре. Я всегда гайку наживляю. Поехали. Дальше снимем опору, буду снимать. Короче, ребята, вот я не заснял, как мы высверлили. На что получилось. Это не видно, да, уже ничего. Это уже темно. Короче, в итоге высверлено было 5 отверстий в бляшанке, в креплении рычага. И, блин, видео вообще никакое вышло. Фонарик на улице мне как бы еще видно. Значит, высверлили мы 4 отверстия и заварили просто-напросто к брызговику, так как оно давно, видать, с завода там просто прихвачено на соплях. Следующий ролик буду снимать по кадику. Кадик зашел на ремонтик по ходовой, по всем делам. Ладно, до встречи.